Нам очень повезло с погодой именно в этот день, когда мы собрались идти в ЗАГС. В жизни каждого человека есть торжественные и памятные дни. Сегодня у вас именно такой день. Несколько минут отделяют вас от момента рождения вашей семьи. Перед государственной регистрацией заключения брака прошу ответить, является ли ваше решение и желание стать супругами свободным, искренним и взаимным. Готовы ли вы создать крепкую и дружную семью, любить и уважать друг друга? Прошу ответить жениха. Да. Прошу ответить невесту. Да. Я приглашаю вас поставить подписи, запись акта заключения вашего брака. Прошу вас. Прошу вас, возвращайтесь в центр зала. Уважаемый Никита Андреевич и Кристина Георгиевна, 8 августа 2018 года в городе Видное Московской области Российской Федерации ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. По старинному народному обычаю, в знак супружеской верности и взаимной любви, я прошу вас обменяться обручальными кольцами.
вручаю вам первый государственный документ вашей семьи, свидетельство о заключении брака. Мы искренне надеемся, что чувство любви, которое привело вас сегодня в этот зал, вы пронесете через всю совместную жизнь и сохраните на долгие, долгие годы. Будьте счастливы. Поздравляю, мужчина. Внимание, внимание, ребят. На фото, на фото. Уважаемые гости, пожалуйста, поздравляйте вашего гостя. Будьте счастливы. Спасибо. Видите, ну, поздравляю ее. Все, конец жизни. Я надеюсь. Дай мне разгадать тебя, прикоснуться к твоей тайне, отпустить любовь, птиц, дай шанс понять тебя. Ты дай мне разгадать тебя. Дай мне шанс с тобой жить, показать, как солнце всходит, как над морем вдруг восходит, звезды хороводы водят. Дай мне шанс с тобой жить. Я искал тебя всегда. Я счастлив. Я уже ей могу сказать о том, что спасибо, что она есть. Счастье. Распахнуть на заре дверцу и отдать ключик от сердца. Дай мне шанс подарить крылья. Я искал тебя всегда, как звезда ищет небо. Я желал тебя всегда, как зима жаждет снега. Я ищу тебя, как луч ищет свое солнце. Семейного, отличного отдыха предстоящего, ну и любви и верности. Все. Да, мы хочу сказать, что я вас очень люблю, вашу семью очень ценю. Желаю вам счастья, в скором времени маленькую дочку и, соответственно, чтобы вы отдохнули шикарно в солнечной Доминикане. Ребят, мы очень рады, что вы нашли друг друга. Я искренне желаю вам счастья, чтобы ваш союз был самым счастливым. Я желаю вам, конечно же, пополнения и не одну дочку, еще ни одного сыночку. Да, ближайшего отпуска. Мы вас очень любим. Ура! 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 Поздравляем! Максимка, добро! Скажи что-нибудь маме тоже, с папой. Я поздравляю вас. Со свадьбой желаю вам счастья и любви. Любви всегда. Ура! Молодец! Красавчик. Молодец.